Всем привет, с вами Елена. Сегодня хочу показать, как я завариваю липовый чай. Итак, берем чайник для заварки, кладем немного липы, вот такой небольшой пучок, заливаем кипятком. Можно один раз вот так перемешивать. Накрываем крышкой и оставляем настаиваться примерно на 10-15 минут. Наливаем себе чай. Ну вот и все, вот такой вкусный и полезный чай мы с вами заварили. По желанию можно добавить мед, лимон, все делаем по вкусу. Ну вот и все, пришло время попрощаться. Всем пока, до новых встреч!